Медсестра Грачева Татьяна, ну, очень сильно болеет уже много лет. У ней сначала был бронхит, потом бронхиальная астма, и теперь уже какой-то альвеолит. Температура держится постоянно. Сахар. Ее поставили на учет, да, большой сахар. Но ее очень мучает температура. И вот я уже, значит, пришла в этот клуб и говорю ей все хуже и хуже. У нее соя 42, 45, 60. Вот. В общем, она уже говорит, все, я на дачу ездить не буду. Она мне говорит, я все, я умираю, наверное. Я говорю, ну раз тем более такое у тебя положение, пойдем в коралловый клуб. Сходим на школу здоровья. Люди, медики, Сергей Никитович, доктор. Но ей очень вот это импонировало, что вот именно здесь медики. Вот. Я говорю, ты сама с ним побеседуй. Я это я. Вот она пришла, побеседовала, ее внимательно выслушали. Вот. И, значит, дали совет. Ей сказали, что ей мешают жить паразиты. Ей надо избавиться от вирусов. Вот. И назначают ей программу, вот эту противопаразитарную программу. Плюс она пьет воду, она до этого уже месяц пила, продолжает пить воду и проходит вот эту программу. Вот. Ей уже не терпится сходить к врачу, сдать кровь и все такое. Вот. И вот буквально дня 3 назад она пошла к врачу. Вот. Она себя начинает лучше чувствовать. У нее появилось настроение. Она говорит, я хочу на работу. А сначала говорила, что ей, наверное, с работы надо уходить. Теперь она очень хочет на работу. Прям рвется, не знаю. Хоть еще одну работу бери. И вот она сходила к доктору, сдала кровь. А в этот день, когда была у врача, говорит, вы меня, пожалуйста, послушайте. Она по утрам вставала и висела над мойкой несколько минут. Вот из нее шла мокрота. Она по стакану могла, причем с сильными болями. Вот сейчас она, ну, подкашливает, конечно, прошло тут, наверное, 2 месяца. Бывает у нее кашель, и кашляет она также и мокрота. Но это стало намного меньше, ей стало лучше дышать. И вот когда она пришла к доктору и попросила послушать, доктор говорит, да что тебя слушать, там твои хрипы. Она говорит, я вас очень прошу, послушайте, коль я к вам пришла. Ну, он так небрежно этот фенодоскоп, да, подставляет. Ой, что-то не хрипит. Так, сюда, туда, лифчик, ну сними лифчик. Она сняла лифчик, она там ей все слушает, так, повернись другой стороной. И удивляется, говорит, ты что пила, ты что делала? У нее стали лучше легкие. Она ей говорит, не скажу. А вот, теперь, значит, она говорит, ну ты мне все-таки признайся. Ну, Таня оделась, все, она ей говорит, ну ты мне все-таки скажи, что ты делала, что ты пила? Ну что, говорит, вы назначали, то и пила. Доктор у меня такой замечательный. Так, говори, что пила. Ну, она говорит, воду. А не хочет, почему-то она говорит, не хотела я ей про это рассказывать. Она, какую воду? А просто, говорит, пью хорошую воду очищенную. И вот мне стало так лучше. Но врач понимает, что она что-то не договаривает. Теперь она вчера пошла узнать анализ крови. Вот до этого она сдавала кровь, что-то не получился анализ, ей велели повторно. Она сдает повторно, вчера приходит к врачу, вот, и врач ей говорит, я что-то не поняла, это твой анализ или нет? Она говорит, это мой. Говорите, все, я больше не буду сдавать. У нее сои 20, норма там до 25, по-моему. Вот, хотя у нее уже очень долгое времени было, вот я говорю, 42-45. Нет, норма, Сереж, сколько норма? Ой, до 10. 5 норма. 7. Понятно. Это уж просто увеличили, потому что хроники сплошные. Ну, И нормы как бы увеличили. Вот. Вот. Значит, я сказала 20, не 20, а 12. А, ну другое дело. 12, Это не уже 20. практически норма. Да, не 20, а 12. Это я вот просто... Мне даже самой не верится. Сколько мы с ней по больницам ездили. Уже здесь мы перестали ездить, ей дали направление в Москву. Мы все лето с ней ездили в Москву, в Монике. Доктор там нам посоветовали. Вот, и деньги, конечно, возили, и все, но легче ей не стало. Вот, 12 у нее соя, теперь у нее сахар, ее на учет поставили. Вчера у нее сахар 5,7. Она говорит, у меня сахар 5,7. Она меня всю исцеловала, говорит, коралловая ты моя мама. Вот, хрипы пропали, теперь температура, которая держалась очень долгое время, у нее месяц уже нет температуры. Такого у нее не было уже не знаю сколько, очень долгое время.
У нее температура в норме, сои 12, сахар 5,7. А было сколько? С какой? А сахар, ее на учет поставили, я не знаю, сколько там, что-то уже, много было. Она перестала есть хлеб, сладкое, она во всем себе отказывала, там немножко понижалась. Но сейчас она ела все. Конфеты ела, и то ела, и все ела. И вдруг сахар 5,7. Не надо все равно, раз уже сахар. Нет, но она придерживается. Конфетами Она сразу. придерживается, да, придерживается все равно. Но ела вот этот месяц, что-то там ела. И боялась, что у нее будет большой сахар. Вот Ну, такие у очень нее приятно, улучшения. очень Ей приятно. хочется на работу. Она ей говорит, так, я завтра поеду на дачу, я туда. Кто сказал, я на дачу ездить не буду. Все, прям жизнь остановилась. Вот. Сейчас она и ходит быстро, она ходить быстро не могла, задыхалась. А сколько Татьяне лет? Ей 55. 55. Вот она болеет уже с 30 лет. И ей уже ничего не помогает, ей все какие-то сильнее дают эти лекарства. Да, на гормональном. На преднизолоне она. Она сейчас еще, она отказалась от бердуала, это вот пшикалки-то, еще что-то пшикала. Она говорит, я не хочу пшикать, мне, говорю, сейчас лучше дышится. Но она пока от всего боится уйти. И, Конечно. Вот. не надо. И вы ей так сказали, что я вам ничего не отменяю. Вот ей прямо эти слова так в памяти. Вот придет время, когда вы просто сами этого не захотите. И она сейчас потихонечку одни, вторые, третьи таблетки отставляет. Она пока пьет только преднизолон. Совсем, говорит, ничего не пить. Я, говорит, пока боюсь. Ей еще самой Она не и голова верится. еще даже не прошла. Не конечно. прошла, да ей еще даже самой не Конечно, верится. не нужно отказываться. Вот, и она ей говорит, никому рассказывать не буду. Она только рассказывает нам родным. Она говорит, я боюсь, люди позавидуют, и это, ну ведь люди всякие разные есть. Я, говорит, боюсь, что опять я буду болеть. Никому не буду рассказывать. А в душе рада, ну вот просто очень рада. Вот. И говорит, поцелуй от меня Сергея Никитовича и Оксану. Я говорю, нет уж, сама придешь и поцелуешь. Да, мы ее... Спасибо большое, Рина. Да.